Привет, вы на канале Майнкрафт Рафаэль. Сегодня у нас будет 9-е выживание в Minecraft Pocket Edition версия 1.0.2. Так, давайте зайдем на наш мир. Выживание, вот оно. Так. В прошлой серии мы зашли в портал в ад, там добыли опыта, там перешли мы на железные инструменты, на броню. Мы сделали такие светильники, лампы, то есть там мы добыли кварц, ну там мы всего добыли. Хлеб сделали, пшеницы. И вот давайте сейчас, вот я увидел, картошка выросла, давайте срубим. Теперь будем ее, давайте есть уже, будем кушать. У нас сад уже нету места, ну, можно было, конечно, мы могли бы расширить. Ну, наверное, не будем расширять, уже нам же надо кушать когда-нибудь эту картошку. Давайте потише чуть сделаю, это слишком громко, вот так. Так, тогда в этой серии мы сделаем топор железный, но вот это все инструменты полностью. Так, давайте пшеницу сюда, а картошка пускай жарится. Так, теперь нам надо тогда взять палки и железо. У нас железо, кажется, 2 стака, да? Только 2 стака. Ну ладно, ничего, нормально. Так, хватит. Так, давайте тогда делаем топор. Дальше мотыгу, я не знаю, сделаем. Ну, давайте сделаем это уже. Так, и лопату. Так, все сделали. Теперь давайте положим в сундук то, что нам нужно. Давайте поскладываемся. Хоп, хоп. И хоп-хоп. Вот так. Не, наоборот. Мне так больше нравится. Так, давайте возьмем угля. И палку давайте одну уберем. Вот так. Теперь давайте сделаем факелов. Вот побольше у нас всех факелов. И все, мы в железке полностью. Так, давайте. Зажарилась уже наша картошка, можно. Вот так. Вот так лучше. Вот так кидаю первое. Так, все. Давайте тогда деревья нарубим. Я тоже хотела в прошлой серии, но не сказал вам, наверное. Вот в этой давайте нарубим уже, наверное, деревьев. Так, вот уже один есть. Ну, давайте сейчас там 2-3 нарублю. И все сделаю, нарублю. Да, давайте. Вот тут камин мы будем делать в этой серии, кстати. И посмотрим, будет там этот глина у нас тут. Глина, так что-то будет у нас, посмотрим, наверное, не будет. Ну ладно, давайте нарублю еще дерево. Или, кстати, может, одно хватит, я думаю. Мы же там в этом камине почти из камня везде. Да, кстати, нам, подождите, камень нужен. Так. Давайте посадим уже, чтобы просто так не было. Вот сюда. Надеюсь, вырастет. Еще куда можно посадить? Землю нашу, значит, возьмем. Тут там поставить можно было поставить. Вот это. Так. Давайте тогда тут выкопаем блок. И теперь давайте вот тут поставим это. И где наш саженец? И все, пускай тут растет. А песок давайте сюда засыпем. Так, дерево, я думаю, пока... Ой-ой-ой-ой-ой. Тут опять правильно закрою эту яму все-таки, а то он нам мешает по полной. Так, тогда давайте. Сейчас мы тогда камень ложим на переварку. Вот. Пускай он жарится. Тут пускай 20. Там. Пускай 12 будет. Вот тут так, пускай целый стак там будет. Вот тут. Вот давайте отсюда угля возьмем. Сюда 3 поставим, думаю, хватит до этого. И вот сюда еще давайте. И все, давайте тогда. Ну, корпус сразу там где-то все это делаю. Давайте, может, еще поставим, пускай переваривается. Вот сюда там. Сколько там, пускай там будет даже 10 штук. Может, я думаю, переварит.
Вот тут там, сказать, 11. Вот тут там, давайте разделим, 10. Вот тут тоже 10, даже 11. Вот тут тогда давайте 11 положим. Интересно, уголь еще есть, но это нам нужно уже тут. Все печки расходуются углем. И эту давайте разделим. Вот так поставь. И тут давайте это положим. Сейчас посмотрю, уголь должен быть. Все так. Уголь. Что-то тут нету. Блин, нет угля у нас. Нету, это плохо. Ну что, поработаю. Тогда что, давайте достанем то, что там успело у нас пережариться. Ой, что причем опыт будет с этого падать. У нас же там еще печки, забыл про них, бедных. Главное, чтобы не поставить их. Вот, тут есть уголь. Вот. Ну что, тогда давайте, скажем, лежит, пока он нам пока не нужен. Вот блоки эти, вот эти хотел сделать. Еще камень. Тут нужен нам еще вот он. Вот еще тут переварил. Вот. И давайте пособираем его. Поставим лучше. Нет, ну, все, тут даже полностью переварила. Так, давайте сделаем. Этих камней. Вот это все давайте превратим. О, так, да. Ну, даже вот так на плиты, наверное, делать. Вот так делается. Только вверху. Вот 12 штук, думаю, хватит. Лесенки такой. Так, раз, два, 8 штук, думаю, хватит. Так, вот это давайте берем. Вместо этих и вот это. И так, 5 вот еще. Давайте пока, наверное, начнем строить там. Так, а строить мы будем... Нет, деревья рядом нельзя. Горят они. Кстати, можно даже вот тут. Тут где-то продлить. Давайте дорогу, наверное, продлем. Вот, так, камня возьмем, я думаю, хватит. Да, не понял, так 58 штук, я думаю, хватит. Так, давайте вот сюда вот так поставим. Все нам надо продлить. Неправильно поставим. Так, вот тут. Шириной нам главнее, не длиной. Давайте сюда поменьше делаем длину тут. Вот так как-то. Вот так, наверное. Вот, главное, чтобы ширина была. Так. Теперь давайте вот сюда вот так поставим это все дело. Так. Вот так. Так, давайте дадим. Давайте вот так пока начнем строить, я думаю. Так, смотри, так, давайте, да, наверное, вот так, чтобы не прилипало. Вот так, наверное, вот так придется. Ширина 3, наверное, значит, еще продлеваем. Это большой такой. Я думаю. Так. Вот тут ставим блок. Так, теперь нам железная нужна эта будет калитка. Так, давайте, наверное, вот так. Нет, так, наверное, красиво. Вот так. Опять тут блоки ставим. Дальше. Тут, наверное, тоже давайте блоки поставим. Я вот сам придумываю камин каждый раз, когда я делаю там своих выживаемых. Я сам придумываю, как мне там нравится. И вот так строю. Вот так. Нет, давайте мы тут полублоками можно вот так, смотрите, попробовать. Вот так вверху, вот так, хоп. Еще вот так. Так, вот так. Вот так как-то получается у нас. Так, давайте вот сюда блок. И сюда можно ступенек. Хоп. Что, думаю, нормально получается. Такой даже не камин, а какой-то дом.
кстати. Вот так, давайте, это слишком большой, наверное, получится. Ну, посмотрим сейчас. Оп, хоп, мы тут спускаемся, поэтому вот так как-то получается у нас. Не знаю, как получится, ну посмотрим сейчас. Вот так вот снесем. Теперь надо нам вот тут вот так. У нас вот окончилось, надо нам еще сделать. Давайте поспим, наверное, сразу. Так, надо зажарились уже тут некоторые. Так, тут не было, давайте соберемся и поспим. Так, тут еще жарит. Пускай дожарит там до стака этого камня. Кстати, а сейчас, может, мы наберем, уже нам стак не нужен. Так, вот тут нету, вот тут. О, двое, еще две штуки. Так, сейчас пожарить все. Сейчас. Так. Теперь нам нужно тогда... Дождь пошел на улице уже. Так, тогда нам надо вот это все превратить. Вот так, блоки в эти. Хоп. И теперь делаем лестницу. Вот так. И все, давайте. Поспать мы должны. Так, давайте поспим. Спи, давай быстрее. Надо строить. О, дождь прошел, это хорошо, мы поспали. Так, давайте тогда вот так ставим, наверное, вот так. Я вот так часто в своих каминах делаю. Вот так, наверное. Ну, именно вот это я так наоборот ставлю именно часто. Так, давайте тут продлим нашу дорогу. На острове, конечно, тяжелее все нарывать, чем там на обычном там мире, ну, как сказать, там, где дорога, там много этих вещей. Так, деревьев много, вот так, леса там, например. Вот так у нас целое пространство получается. Давайте это сносим, они нам не нужны будут. Так, вот тут, наверное, вот так поставим. Кстати, вот тут, наверное, мы сделаем, давайте вот этим блоком. Так, давайте сносим это все. Ой-ой-ой. Так, давайте сносим и ставим этот блок. Хоп. Видите, да, тут, наверное, сейчас покажу. Да, вот тут калитка у нас такая будет, не знаю, до верха или нет. Ну, вот так как-то, ну, давайте мы поставим нормально. Кстати, очень мне нравится, красиво получилось. Вот такое оно, прикольно, кстати. Давайте тогда возьмем этот камень наш, адский камень Нижнего мира, или камень там теперь называется камень Нижнего мира. Это назывался адский камень. Так, вот так, и теперь все зажигаем. Так, ничего, я думаю, не подгорит слишком далеко это. И вот так у нас теперь давайте калитку делать, а мы можем вот так залезть и прогореть тут. Хоп. Эй, давай не гори, а потом он так быстро зажгется. Так, давайте тогда возьмем нам, вот это давайте положим. И железо. А вот калитка не помню, как делается. А вот, сделал. Как стекло, так панель стекла тоже по 16, да и все одинаково. Только железо. Так, давайте вот так и вот так. Думаю, до конца не надо. Надо не подпрыгивать, да, все нормально. Не до конца. Нет, наверное, так лучше, да, рядом погреться, посидеть. Можно вот так, нет. Лучше ступени не надо так ставить. Подождите, вот так, если вот так не ставится, слишком близко. Нет, так, наверное, не поставить. Нет. Убери. Блин, горело. Ну ладно, ничего-то. Вот у нас такой камин получился. Вот что-то не хорошо. Давайте вот так, смотрите, сделаем вот так. Хоп-хоп. Нет, не так. Не так, как я хотела, чтобы получилось. Вот так как-то наоборот. Да, вот так. Прикольно будет. И вот тут можно также хоп и хоп. Так вот как будто так сзаду. И хоп, и хоп.
А вот, кстати, можно так обвести. Но тут, видите, близко слишком эти. Надо прицепляет. А нет, кстати, не прикрепляет. Может, обведем вот так, кстати. Так вот. Оп. И так обвести камин. Давайте попробуем оно. О, свинюшки появились, еда будет. Давайте их А, у меня картошки нет. А, вот подошла картошка, давайте быстрее приманим, пока они есть. Вот картошечка наша. Я сейчас есть буду, что голоден. Так, вот еще. Опять брать это. Так, все, давайте их приманим всех. Картошка, вот, первая приманена. Все, давайте, идите ко мне. Так, что проблема у вас? Вы первый лезет, вы можете разобраться. Ну что, давайте. О, нет, нет, нет. Это плохо. Пшеничные звери уходят. А, все звери разбежались. Давай с ними заходите. Что-то теперь вы не можете разобраться, кто куда. На отдельно вот из этого фермы делал. Видите, какие проблемы бывают. Вот, все, наконец-то. Оп. Все, давайте для них, наверное, попозже сделаем отдельную ферму, я думаю. Этих скормим, этих свиней, пускай размножают. Вот, давайте. Делайте нам ребенка и все тогда. Это, корова еще одна, есть, это хорошо. Так, картошка подросла опять. Что, так быстро, что ли? Значит, давайте приманим, наверное, корову эту. А куда-то ее приманить. Они, наверное, не исчезнут. О, 3 коровы. Это очень хорошо. Мы, наверное, сядем на моем берегу, если что-то сделаем, наверное, в следующей серии, наверное, уже ферму-то именно для коров. Так, мы же хотели обкружить это все дело. Так, делаем вот все наши ступени. Так, выходим. В следующей серии тогда сделаем для коров это все. А для баранов, ну пока нам бараны прям не нужны. Главное, корова нам. Кожа нам нужна очень сейчас. Так, вот так давайте. Вот так, вот так. Вот так. Вот я вот так задумала. Вот тут соединим вот так. О, получается так, я думаю. Нет, упал я. Так. Дальше вот тут. Наверное, вот так как-то соединить надо туда. Так, подождите, а как тут у нас получилось? Ну, мы соединили вот так. Тут надо удлить опять дорогу, продолжить. Так. Давайте так продолжим ее. Так, давайте доделаем. Вот так теперь. Продолжим. Тут так надо как-то, наверное, тогда вот так. Ой, нет, не так. Так, наверное, вот так. Тогда я сделал с той стороны. И вот так, да, вот. Нет. А, да, вот так. Теперь вот так. Сюда, сюда. Вот так соединяю. Теперь с этой стороны. Так, вот так. Давайте. Так нагнемся, чтобы не упасть в реку. Или в море, или океан. Как хотите, нажимайте. Так, это что такое лучше? Да, вот так что-то закрутил слишком. Помните? Ну вот так, наверное, получше, да. Так я лучше, думаю, получилось, да. Так прикольно. Большой такой камин хороший. Вот так получился у нас в этой серии. Следующий тогда сделаем к первому для коров уже. Так, вот малышок у нас. Так, давайте, да, тут ничего не подросло, но пшеницу, не знаю, ну ладно, пускай там растет. Баран уже вопрос. Ну, пускай гуляет пока животных. В следующей серии да, сделаем для коров. Появится больше баранов, наверное, сделаем. И для
баранов ферму. Так, так, все пока убираем, то, что нам нужно. Так. Железный слитки, наверное, следующий сундук надо другой ложить. Давайте картошку пускай опять жарится нам. Печеная будет картошечка. Да, печеный картофель, да. Это что такое? Вот, как надо вылупили там яичко. Так. Все, вот. Да, давайте на этом уже закончим, дожарится. Так, тогда давайте наберем над этим видео 3 лайка. Я сниму 10-е выживание в Майнкрафте Pocket Edition в этом. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Или просто каждый день, не можете не подписываться, каждый день заходить на мой канал. И там будут видео тогда. Вот, все, дожарится тогда. Давайте, давайте поедим сейчас печеную картофель. И, давайте, пока-пока.